предатели. И предатели ни в одной стране мира не любят. А вот царек предатель? А чем же он? Он свой народ разве не предал? Он что свой народ не обокрал? Кто он? Ну, народный депутат. Деп... Да, опять народный. Выбрали, да. Выбрали. Ну, люди выбирают. Что говорить? Не всегда... Как... А Близнюк, вот он из Краматорска. Да. Где он был во время ДНР? Я не знаю. Вы Я его выбрал. видели? Может, он Или... с Бабаем где-то был? Нет, нет, нет. С Бабаем не было, он не был. Не Вы было. знаете, то, что сделали... Нет. То, что сделал Близнюк для этого города, да, им... Их кланам нужно замаливать еще лет 20. Потому что то, а что, что то, что здесь произошло, что он сделал, это они титушек собирали. Это они, это они собирали титушек, собирали толпы, платили им, возили их на Евромайданы. Вот здесь, на этой площади, они собирали тысячи людей, и кричали: идет оранжевая хунта, поэтому все встанем на защиту Донбасса. Идет оранжевая чума. Сначала было, потом коричневая чума. Это они, это их призывы. Понимаете? Близнюю, Значит, это

Субтитры сделал DimaTorzok не рассказывайте женщина. Почитайте что-нибудь. Полторы книги за жизнь прочла. Полторы книги за жизнь прочла и расскажет. Люди гибнут. Люди гибнут. Люди гибнут из-за сумасшествия Путина. Люди гибнут из-за сумасшествия Путина. Цирк по паямину достраиваем.

Здесь э, патриотично настроенных людей очень много. очень, очень много. Может Знаете быть... почему? Потому что я, например, всегда считал, мы в Краматорске, это заповедник партии регионов и коммунистов всегда были. И к нам э, СМИ вообще такие вот такого уровня, как громадская вот, Донецкая, они приезжали только вслед за политиками высокого масштаба. То есть вот приезжал Колесников, например, и понаехала к нам сразу быстренько СМИ. Вот они там снимали скудер, там почетный, там было еще что-то. Впервые, если честно, я вижу, когда в город Краматорск приехали не политики верхнего эшелона, а приехала именно э, телевизионщики, вот журналисты приехали первые. И я надеюсь, вы поучаствуете в том, чтобы и политики к нам тоже приехали. Мы ждем с удовольствием здесь Юлю Владимировну Тимошенко. Мы ждем здесь с удовольствием, ждем по своей программе Илья Шко, Мы очень ждем здесь удар. Мы очень ждем вот эту вот непонятную партию господина Порошенко, которую все так любят, но которые ничего не знают о ней абсолютно, понимаете. Мы ждем политиков, чтобы они приехали и как-то начали в этом городе, понимаете, доказывать то, что Краматорск это Украина и для них. А не только для нас. Мы доказали. Да, спасибо большое. Но мог бы не приезжать. Мы-то уж его вот точно не ждали. Нам он 300 лет не нужен. Небесная будет падать. А дело в том, что да? нет. Да. А дело в том, что мы что люди? Сегодня мы разговаривали, что думали люди. Это есть проблема. Бабло будет с неба падать, когда ДНР придет. Вот что думали. И все бежали бегом. И сейчас думают, это... бабло бесплатный сыр только в вышеловке. Надо работать, чтобы было что-то есть. А вы же там стояли, вот там, когда ДНР, -овцы. вы же там все стояли. Б... Вот опять, я Падали стоял, штали. вы, это значит, я с такой же совестью могу сказать, вы тоже да. стояли там. Да. Стоять. У меня ни разу на площади не было, а чтобы вы знали. Раз? Ни разу. Я не ходил. Я, я, в отличие от вас, я не пенсионер, я работаю. Мне некогда было. Так вы тогда возмущаетесь? Просто не надо. надо. По сравнению с тем периодом, когда в Краматорске было ДНР, сейчас люди на площади могут свободно и спокойно выразить свое мнение, в отличие от тех двух месяцев оккупации Донецкой Народной Республики. Люди собираются, кто с украинскими флагами, кто-то с символикой своих общественных организаций. Но, по крайней мере, они спокойно приходят сюда, не боясь высказать свое мнение. Пусть это мнение будет не такое, как большинство людей на этой площади, пусть кто-то будет в меньшинстве. Но люди собираются. Это самое главное и Краматорск постепенно выздоравливает от той заразы, которую сюда занесла авторитарная. И... Тоталитарная организация под названием Донецкая Народная Республика. Ну, когда была Днр, здесь вообще никто ничего не говорил. Когда было Днр, здесь же митингов не было. Ребят, сказать односторонние честно, митинги. односторонние да, были, ну... были митинги, и больше 50% города выходило. Сейчас они все стали, ну, понятно. Ну да? а где же вторые 50? Сейчас выходят и те, и те. Сейчас никто не боится выйти на митинг. Я что-то не вижу. Здесь 3-4 человека пошел возмущаться. Стояли, э, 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 представители русского, русских партий, русского блока, коммунисты, О... партия региона, проукраинские националисты, все были. Язык в одном месте был у Ну все здесь стояли, все ругались, все выясняли. А когда ДНР был, никого не было. Ну это, это же это есть, это проблемы. же Ребят, и как их, это мои проблемы. как нет. Их проблемы? Нет. Это же есть проявление сказал, демократии. Что Каждый нет. может приходить я и высказываться. Сказал, просто, не надо памятник, Другие есть дела, дома, там еще что-то строить, еще что-то. Но это как бы сейчас не актуально. Если мешает, сносите его нахуй. Вот страны снесите, ребята. Вот давайте будем в воевать с камнями. а они, они строят что-то для страны. Тогда мы точно поднимемся. Согласитесь. Я ж не против. Я понимаю. Надо работать, чтобы страна... Мы говорим его. о том... Я не говорю, кто за, кто против. Я говорю о том, что когда сейчас украинская армия здесь, здесь можно проводить спокойно митинги люб, любым взглядом, с любыми позициями. Вы это верите? А вот. Не спешите. Вот тут стояла девушка, кричит, фотографирую, что фотографирую, чтобы его забрали в СБУ. Ну это ж смешно. Кого его? Меня. Мне пофиг. Фотографирую, я все равно не боюсь. За что меня забирать? За то, что, как сказали у нас свобода слова, я высказал, что не надо его ломать. Все. ДНР мы так не высказывались. Люди сидели в чеченских ямках и в изоляторах, и моих знакомых, которые здесь присутствовали, забирали, вырывали волосы, ломали ребра. А сейчас у нас демократия. Глаза, символы все могут Чеченские ямки на аэродроме. Вы там были? Я ходил, искал своего знакомого, мне показали три ямы. Но мы не нашли там. Ну, это я, честно, я знаю тоже людей, которых сидели в чеченских ямках, в Краматорской, Какого хрена? Хотите честно Вы о сказать? других ямках, видно, говорите. Вы он говорите, говорит... что они похоронены там. Нет, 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 на аэродром. А я говорю Зинтан, тех, куда людей засаживали. Засаживали за то, что с флагом украинским, за то, что в телефоне про Украину что-то. Та твари у меня стоит Океан Эльз. У меня играет. Да так, Зачем? За, за, за о чем тогда речь? А я говорю, о том, что у нас было в городе. И такого собрания не было бы еще полтора месяца назад. И слава Богу, слава Украине, спасибо украинской армии, что вся эта шваль от нас ушла. Вот и все. А, а Ленину... Я говорю спасибо. А здесь а Ленину... А Ленину... я скажу просто, просто. нет. Я скажу просто, уничтожать свой же народ, это по-моему... А что, кто уничтожает? Расстреливали фашисты, так русские и местные, а подчленцы. Вот так, а подчленцы на камеру, ну вырежут, ладно. А как местная армия, а кого уничтожила? Ну, кого она не уничтожила? Да нет, сейчас я бомблю. ДНР. ДНР, Новороссия. Ребят, с Карачуна нас стреляли. Вы где были? На Карачуне ну, ДНР, кстати, мой район гасанули первым они. Осколочными, Кто? первым. То с Черевковки, с кладбища, расисты проклятые. Автошколу с Лазурного, с крыши гасанули. Вот это за исполкомом стреляли... Не автошколу, скажи? С на... миномета. Значит так, а по Вечному Огню вот отсюда с центра гасили. Да? да? А ничего, что самолет заходил своими глазами, я видел? Самолет? Ну, своими глазами много Ты тоже ничего, что видел. Да слышим, конечно. Ну, конечно, в подвалах люди не сидели. А Вы Существом сидели? В Сидел в их в подвале, в да? подъезде, да. Что-то я как-то Да в подъезде может. Да, потому а что я так? уехал, а мой отец с братом провели там неделю из-за русских градов. А я все время здесь был. А я уехал. Из-за русских, из-за украинских. Я не за, за так из-за русских и из за украинских? Ну как вы? Да как говорите. кто стрелял? На По... Нет, не ваш, нашим. По тош стрелял. Карачуна. Из Подождите, из-за русских и из за украинских кто стрелял? Те стреляли туда, эти стреляли сюда. Все. Знаете, если, я думаю, если бы украинская Но армия -я хотела бы сделать отстрелял? ответку, если те стреляли туда, она бы хотела сделать ответку, мы сейчас бы сейчас с вами тут не стояли, потому что города ни хрена не Скажите, было. кто 24-ю школу обстрелял? Там, значит, я не заряжал. Если Они была ответка. Не, от не, ну что я буду врать, если я ну, не Ну вот смотрите, правильно? когда Бабай сидел не, в горсовете ну, не на здесь. На это, да? это... Вот Бабай сидел в горсовете да, здесь. Это урод. Не, ну вот сидел. Он кстати, говорил, а почему, 20... надо почему не горсовет обстреляли, а 24-ю школу? Ну, что вы у меня спрашиваете? Ну, я... меня Нет, ну вы, вы же говорите, вы тут были, все видели. Что ну, я видел? Ведь... Я в городе был. Я думаю, что не попали. У нас просто так точно вы Не попал кто? Вы я не знаю. Вот кто стрелял, не попал. Я просто я, я уверена, что... Фашисты вставу, русские. русские. Русские, фашисты и, и другие попадают в дома. Стреляют. Вы думаете, за... если армия стреляет, она что стреляет? Безвоздушное пространство? Они что, не знают, что мирные люди живут сколько от горсовета до школы метров? Сколько метров? я не Нет, Посмотрите, 100 метров. 100 метров. 100 метров. Ну, Вы можете 100. я и посмотреть. Вот, один, два, э -э один. вы дырку видели на четвертой школе? Конечно, видели. А вы видели траекторию? То есть армия стреляла mm -hmm. оттуда, по большей части с той стороны. Правильно. Как дырка могла стоя... попасть в другой стороны? В стороны? Это не армия. Они со всей стороны стреляли. Это когда они Говорили, что с той стороны стреляют. Это когда они подошли. Кто бы не стрелял. И и другие попадают в дома мирные. И те, и другие. Каждый из них... Кто бы не стрелял. И вашим, и нашим. Нет, а нет, есть способ, я что считаю, что виноваты, виноваты, виноваты и те, и другие. Я вам скажу, что ДНР виноваты. стоит в безвоздушном пространстве. Значит, как будто бы армия находится обязательно в полях. Откуда? Стреляют в армию, попадают в дома. Точно, так и армия поступает. Вы оружие. Универмаги купили, вам стоит. Точно. Откуда оружие? Вам Должны а, мир там... а посмотрите в а там. Вот, а вот, а где пообщаются, а там и убивают. Общество, там и убивают. А, кто, а кто их убивает, объясните кто? Их они сами не в себя стреляют или кондиционеры взрываются. Стреляют и взрываются. Сами себя да. кто да пришел к нам с оружием, от оружия погибает. Правильно, так и надо. А вообще у нас в городе очень много осталось сепаратистов. Очень много. И они надеются, что вернутся сюда, ДНРовцы. Очень много очень много за Путина, очень много за россиян и за Россию. И они все думают о том, что все-таки сюда придут. Так, а если они придут, изменится все, вы не сможете рассказывать, выступать? Люди не верят арты тогда Они не то, что хотят именно в Россию, просто не верят украинской власти. У Это Порошенко вы имеете? Ну, и до Порошенко, и до Порошенко. чем Да нет, он не фашист. А чем а кто он? А кого вы имеете в виду? Сказали, вот скажите, почему. А, Женщина. кого вы имеете а, в виду? Скажите, пожалуйста, а кто такой Порошенко? Вы а знаете, а это наш президент. Россия? Ваш президент? Да. А ну, кто смотрите, его туда просунул? Вашего президента. Не что, президента? Не что, я имею в президент Украины. Не наша президент Украины. Я вам утверждаю. Ну, у нас невозможно стоять. Смотрите, я вам сейчас... Нет, я Скажите, вы говорите, Порошенко фашист. А Путин кто? Путин президент России. А Порошенко фашист, а Путин президент. Да. А вот некоторые говорят, что как раз Путин придерживается профашистского такого, его называют фашистом. Ну, в мире так говорят. Ну, кто говорит? Все говорят, что Путин сюда залез, агрессор, все это. А вы считаете не так? Нет, конечно. А вот чеченцы сюда приезжают. А кто видел чеченцев? Я видел чеченцев. На площади видели? Ленина, 25 июля, а, три команды. А у нас в Донецке видели негров. Негров видели. так я видел чеченцев. скажите, у нас в Донецке... Сейчас идет война. Видели наемников негров? Это можно? Нет, скажите, как неправда? Это правда? Это правда? Это вы, вы видели видите, тот, который живет на мосту в палатке? Просто мы его недавно общались с не ним, он, он живет на мосту, он действительно афроамериканец. Это, это уже закопано, это уже закопано. А, он с НАТО. А обе... что обязательно с НАТО? У нас нету ни не НАТО, ничего. У нас нету, у нас воюет только Украина. Против России, правильно? Американцы так сделали А где вы? Покажите Россия в объясните, где? То, что люди... Подождите, подождите, то, что люди сюда были. Причем здесь Россия? Люди вышли Германия. за того, чтобы поднять Вы свое мнение, свою очередь. Это уровень смер... Так, а, вышли. Привет, Вы, привет, здесь... Привет. Вы здесь были, когда ДНР была в городе? Конечно, я не И вас устраивало все здесь? Меня устраивало. То, что нельзя, не выходили? потому что алкашей, это самое, на, ры... на заводах продавали самогон, сразу перестали, все побоялись. Водка, причем здесь пока сухо, причем здесь пока, я сама лично знаю. Хорошо, что еще потому вам нравилось? Потому что водку прод... не продавали ночью. Что не продавали? Водку ночью не продавали в магазинах. Так, а, а что еще? это плохо? Да, каждую неделю они тут отчитывались перед народом. Да, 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 помогали людям, да. Вот тут трибуна стоит. Скажите, посмотрите, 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 видите дома, видите? И вот покрашиваются. А нельзя было сначала людям отремонтировать, а потом вот эти вешать флаги. Нельзя было. Так это люди сами делают. Мы живем в одной стране, в Украине. Мы живем. Мы в Украине живем. И Украина фашистов. Нет. А зачем звали Россию? Зачем? Как зачем? Подожди, у нас есть забор. У нас есть служащий делают в Украине. Что он золот, делает в Украине? Пускай работает, чешет несколько... к себе в Россию и там воюет. А Но он не в Украине. Будет, не пришел и не воюет. Скажите, а О! вот люди сидели в подвале О! здесь, вот в период да, ДНР. Так, с... а, сейчас, засидела... а сейчас не сидят люди в Если бы не приходили националисты, а не сейчас? сидели в сейчас здесь митинг, и все высказывают разные а сейчас мнения. Не сидят... А тогда не высказывают. сейчас не сидят в подвалах, когда украинцы Вот в вине. подвалы люди пошли. Чья это вина? Ну вот я спрашиваю. Так это вина? времена. Когда что типа, вы, правительство вот. наше смотрело, сколько лет? Если Порошенко за 23 за года, что с мая, сделали бы 21 мая? Взяли бы этот самый выбор нормально, не да такие. Как так здесь же выборов да не было. было. Да нет, Горюч, вообще президентские вы вы выборы. Вы Наждался бы Януковича, когда... Да. И все было бы нормально, этого бы не было. И Крым просрали, и все просрали. Благодаря кому? Ну вот когда Благодаря было ДНР. Всем. Я ценю. Благодаря Мои власти захотели. Власть захотели, понимаете? Любой ценой. Любой ценой жизни. Им надо нас насрать, на людей. Конечно, нужно было уезжать. Это было ужасно. Мы работали. А я нет. Когда начались обстрелы, мне хватило одного минометного обстрела, чтобы отсюда уехать. Я ждала, когда это все закончится. Ну вот украинская армия пришла, и вы сразу вернулись, да? Ну, когда воду восстановили, да. Я вернулась. Ну, когда случай. здесь начался мир, конечно, вернулась. Мне нужен а воздух. Если ДНР сейчас я этого не хочу. Я молю Бога, если... помоги, чтобы они не вернулись. А если референдум опять провести какой-то, вы бы пошли? Ну, смотря на какую тему. Ну, вот ту же тему. Нет, конечно. Я бы не... А вы я... но... смотрели? Да, ходила. Я... Да, ходила. А но я, я не за ДНР. А я вы всегда, можете? я всегда вы хожу читали, на... Вы... вы вообще читали, что конечно. Там написано? Ну, а конечно, ну, конечно. как вы могли пойти на такое? Ну, а как ну как вы я вообще думала, думала чтобы никогда мой голос никто не использовал. Лучше сам ходи. Ну, я посмотрела, как это там. Ну, было. и хоть вот что вы чувствуете от этого, что произошло? То есть какая... Это разочарование, обман или как горе, это? Море горе, горе огромное, А то, что сейчас творится в других городах, это снежное, первомайское, Таре, шахтер Я все это смотрю. Это просто ужасно, что происходит. И убивают ежедневно людей. А кто убивает? А вы не знаете, кто убивает? Нет, я не знаю. Вы не знаете? Кто убивает? А, я убивает. я не не лично, я лично на новом свете, в своем доме. И что? У меня сестра живет днр поставили пушку в огород, два раза ударили и уехали на другое место. Куда они били? Куда они стреляли? Ну и куда они стреляли? Вот куда они стреляли, ДНРовцы. Город стреляли, город стреляли они. И уезжали. Отбили и отъехали. Отбили и отъехали. А вы рассказываете, что это украинская украинское войско стреляло, да? Да. <трирующие> да меня на здесь не стреляла, партии стреляли. Сначала, сначала бежали на референдум. Бежали. И пенсионеры бежали. Бежали Бежали. Вот и получили. Вот и получили, что вы бежали. А потом убежали вообще из города. Убежали и Я... А почему так происходило? Вот почему люди шли на этот референдум? Как вы думаете? Я думаю, потому что э, людей не хотели слышать. Нужно было Майдан, а, не только Майдан слушать, а всех людей слушать. А что, Майдан нет. это самое. А зачем Майдан? Хорошо, При чем и тут Майдан? Майдан? Притом, все ЛНР началось КЛНР. с Майдана. ЛНР, при чем, а тут, а Майдан? При а чем да? тут Майдан? А вы не понимаете, это была Нет, не женщина. Понимаем. Мирно будем все делать. Я ну, не понимаю. То, вы имеете в виду, что Янукович убежал, и это стало все причиной? А а нет, что нужно, нужно было слушать людей отсюда. Хорошо, вот что, вот сейчас бы, что бы вы сказали, чтобы вас услышали, о чем? Что нужно сказать? А, ну, э, ну во-первых, я думаю, что прежде чем э, просто ведь отсюда многие люди говорили, что мы не хотим вступать э, в Евросоюз, да? Вот и нужно было проводить эти референдумы. Понимаете, кто хочет, кто не хочет, а не просто слушать Майдан. Не просто слушать Майдан, а слушать, значит, кто приехал в Киев, тот... И а прав. И, и сейчас говорят, мы еще не все, что а, там Майдан нам сказал сделали. А остальных людей слышать надо или не надо? Ну а вы считаете, Евросоюз не надо вступать? Конечно, а? не надо. Я думаю, что нет. А, а почему? Да ну, а что там? А что там? А что там хорошего? А что там? Ну а что там вы хорошего? Вы там были? Не. не были. Знаете, ценности там не, а не, не были. были. Да. А вы говорите. Романское. А наши дети живут там Где? и живут хорошо по сравнению с нами, уехали от, от безработицы уехали вот у меня дочь уехала да, в Сирию. 8 лет уже там живет и живет как человек и на работе ее ну, что, называют, ну, она а здесь на работе, ну, выйдлом считают мы за Украину мы за Украину что здесь было, когда ДНР здесь было? Ну, конечно, потому что не, все не очень и хорошо и не ходят, машину забирают вот. стоит на стоянке машина забирают, все, даже не спрашивают. Пришел Бабай в киоск, моя невестка работает возле парка вот там. Пришел, было вроде бы до 9 часов, и нельзя больше спиртным. Они пришли, девчонки сидели в машине, пришли, сказали, давай спиртной. Хр... я не могу, потому что распоряжение из полкома. А нас это не касается, это бабай. Она говорит, мне все равно, бабай, не бабай. Вы что хотите, чтобы расстреляли киоск? Это бабай говорит. Это бабай, это... Бабай говорил. И кто такой Бабай? Ну кто такой эти Бабай, стрелки, откуда Бабай, они? Где у них семьи? К и Где Бабай. Ага, ну, прямо эти, Машины у людей отжимали, деньги забирали. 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 Да, так, как, забирали. и да, эти люди, они отсюда, с Краматорска. Бабай да, вот да. эти, это какой он с Краматорска? Казак, Бабай, да, кстати, он и нас, и, как, не чечен не или кто? Вот получается, есть мы такое, русские, есть такое, как Донбасс, Донбасс никто не ставил на колени, а Бабай пришел и поставил, получается. Да, вот ну на а Бабай вот пришел и поставил, получается. И не поставил еще. Мы победим да, все равно. Ну когда здесь два месяца ДНР было. Он просто убивал нас. Вот уже он подостреляли наши дома. Пожалуйста, сколько людей? Посмотри. Ну а кто, кто расстрелял? -то? Эти, вот эти бандиты. Какие? Кто? ДНР? Конечно, а кто же? Ну, говорят, украинская армия. Какая украинская армия? С площади людей стреляли в наш дом. Если мы видели, когда пушки, вот Если мы видели, когда пушки ставили в огороды на поселке на Новом Свете. И стреляли по городу, а потом отъезжали. Кто стрелял?